Зсу уже контролюють газове мірювальну станцію суджа, яка транспортує російський газ до Європи. Про це стверджують розпабліки. Якщо ще вранці розпропаганда плакала, що ЗСУ нібито зайшли до 11 населених пунктів Курської області, то вже зараз вони стверджують, що російське місто суджа уже під контролем зсу. Суджанці, які втікли подалі, кажуть, що їм страшно повертатися, бо їх кинули. як далеко від Суджа. З ребом даже сажоною пацанами. Вот так вот бывает. Вот и КАМАЗик у нас здесь. А, на колесо. Специально для проекта Варгонза. Вот смотри, хохлы, куда ДРГ добралась. Это уже 10 километров за Суджу в сторону обаяния. Вот такая вот Украина вторглась в Россию через наш город. В 3 часа 11 минут начался обстрел мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли, вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. По правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Возвращаться туда, это страх, это, это бред полный. Где наша армия хваленая, где... Блять, ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня. Они, походу, первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начинают больше солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печальна. У тікток військ Кадирова тим часом своя шоу-програма. Пишуть, що бойовики Ахмат, які ще минулого тижня танцювали лезгінку і стріляли в повітря у Суджі, зараз знімають контент на Ростовщині та намагаються не допустити прориву на Курщину. Скоро України не буде, не переживайте. Ахмад ціл Акбар. Они больше не появятся здесь, никогда в жизни. Мы Ахмат, Ахмад, Ахмад сил Аллах, вот бы. победил. Я записал много сообщений, но, к сожалению, никаким образом не могу их отправить. Сейчас попытаюсь с этого телефона, мои дорогие. Вот уже больше 13 часов, 14 часов сужу, непрерывно обстреливают. отправились, съезжали с Мартыновской горки, и сейчас уже полыхает. Дым идет от замости, с города, с гончаровки, с арешинки. Везде все, задымление везде. Везде какие-то повреждения придут. Вот такая жизнь. И вот, они сейчас тоже. Если вы слышите, летят храм у нас полон людей, детьми, не у всех есть. мы собираем людей в храме, и они у нас сейчас здесь. Вот, жизнь продолжается. Дети только что плакали, вздрагивали от каждого звука, теперь они смеются, смеются, вот, и играют на коврах у нас в церкви. Вот, чуть попозже будем думать, чем всех накормить. Ну, а так-то все хорошо. Да, вы слышите. Каждые 10-15 секунд прилет. Это служа. Вот Машина стоїть там на машині. Асфальт лежить, босіки пизда на перекрестці. Через більш як дубу Путін вирішив показатись народу на камеру та розповів про чергову масштабну провокацію київського режима в Курській області. А ще погрожує масованим ракетним ударом по Києву. Все на тлі звільнення Курської області. До цього масовані удари по столиці України, вочевидь, були просто без приводу.